Здравствуйте, я врач-педиатр Титова Марина Васильевна. И сегодня я хотела с вами поговорить о таком симптоме, как кашель. Если ваш ребенок кашляет неделю, две, три, вы лечите и не справляетесь с данной ситуацией, то необходимо обязательно обратиться к специалисту для того, чтобы выяснить, почему ваш ребенок кашляет. Причины бывают очень разные. Первая причина – это заболевание бронхолегочных путей. Ну, здесь кашель понятен, потому что поражается слизистая трахеи, бронхов, могут развиваться пневмонии или какие-то другие состояния. Здесь лечение специфическое, своеобразное свое. Вторая причина кашля – это может быть поражение органов, то есть это носоглотка, это могут быть синуситы, аденоидиты, танзелиты, хронические фарингиты. Здесь немножечко лечение отличается своей спецификой. Может быть необходима консультация лор-врача. А также причиной кашля может быть гастропатология. Чаще всего встречается это состояние при гербах, о которых вы, может быть, даже не подозреваете. Поэтому я рекомендую своевременно обращаться на прием к специалисту для того, чтобы выяснить все-таки, в чем причина вашего кашля или кашля у ребенка. Поэтому жду вас на консультацию на Рокоссовского, 35А.